мне сказали недавно, мол, все, перебор. Ты растратил по мелочи, мелочь души, и давно уже кончился тот разговор. И за поездом больше никто не спешит. Что имел для себя, просто глупо раздал пыль ненужных дорог, посела с боков и на мягкий подол незаметно сменял закадычных друзей, закадычных врагов. Только все это бред, я не все растерял, меня в угол загнали и думали, что ж, здесь надежный причал. Ничего не поймешь от себя, от других, никуда не уйдешь. Я ушел от себя, ободравший бока, я фортуну догнал и почти приручил, если бить так уж в лед, чтобы наверняка этот простенький смысл я годами учил. Что касается тех, от кого я ушел, пусть поищут других, пусть им те попоют. Я за все заплатил, заплатил хорошо, но о сдаче не надо, пускай не сдают. В остальном все в порядке, я же слово давал. Нет синицы в руках, журавлей не достать, перечесть всех по пальцам, кто меня провожал. Но почти что уверен в том, что будут встречать.